Вот знаете, не хотел обсуждать эту тему, я имею в виду недавнюю массированную атаку киевского режима вглубь нашей территории. Но вот по правде говоря, у меня сейчас от всего этого пердак пылает не хуже, чем нефтебаза в Энгельсе. Знаете, как говорят, снаряд дважды в одну и ту же воронку не попадает. Но вот нефтебаза «Кристалл» даже не сломала. А вот прям просто расхренячила все стереотипы. 5 дней до этого тушили пожар. Тушили. И на тебе опять 25 дронов туда же прилетело. Это как называется? Наша песня хороша, начинай сначала. А завтра что мы запоем? Ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Кронштадт, так что ли?